Мяу. Почему кошки так любят сидеть у окна? Для нас это не просто место для отдыха. Это настоящий центр наблюдения за миром. Мы, кошки, наделены уникальной природой, которая заставляет нас стремиться к исследованию и охоте, даже когда мы в безопасной обстановке. За окном происходит множество событий, которые пробуждают в нас инстинкты. Птицы, листья, дующие ветры. Еще один интересный аспект — это тепло. Стекло аккумулирует солнечные лучи, создавая уютное местечко, где можно погреться. Мы любим солнечные места, и окно идеально подходит для этой цели. Замечали ли вы, как ваш питомец пристально смотрит на то, что происходит за окном? Для нас это не только увлечение, но и жизненно важная часть ежедневных тренировок. Так что, когда мы наблюдаем за миром, не забывайте, что это важная часть нашего кошачьего существования. Мяу.